Уважаемые друзья, вы на канале Маркет Камин, а у нас опять новинка. Что? Опять? Камин Элизабет Грант. Роскошный камин в классическом стиле. Все здесь есть. И колонны, настоящие колонны. Полнотелые или полноценные. В общем, толстенная. У меня даже не хватает пальцев рук, чтобы ее, так сказать, обнять. Имеются боковые маленькие узорчики и большой центральный узор. И обратите внимание на крышку камина с таким вот П-образным вырезом, который придает определенную изюминку. Камин высокий, 1,15 м, ширина или длина, другими словами, 1,30 м, и глубина или толщина, другими словами, 45 сантиметров. Естественно, по низу и по крышке размеры даются по крайним частям камина. Покрытие эмаль, светлая слоновая кость, а вы можете заказать любой цвет, который захотите. Эмали выбираются по каталогу RAL, все вы видели такой веер в магазинах, где краски продаются. И вот у каждой эмали есть свой четырехзначный номер. Естественно, эти цвета везде одинаковые, хоть в Воронеже, хоть в Санкт-Петербурге, хоть в Москве, хоть в Хабаровске. Скажите нам этот номер, и у вас будет ровно такой же цвет. А также можно делать древесные цвета. Дуб, светлый дуб, орех, классический дуб, серый дуб там вдали и так далее. Любой цвет от любого камина на нашем сайте. Если вы подбираете под мебель, которая у вас уже есть, то присылайте фотографию. Сделаем максимально похожий цвет. В каждый свой камин мы предлагаем несколько вариантов очагов на выбор. Очаг – это где горит огонь. Вот здесь установлен большой роскошный очаг Antares 31. По нашей доброй традиции берем в руки пультик и немного с вами побалуемся. Можно включить звук потрескивания дров. Очень неплохой звук. Можно регулировать яркость. Поменьше, побольше. Спидометром регулируется скорость огня. Видите, быстро пошло гореть. Медленно пошло гореть. Релакс такой. Где градусник задаем температуру обогрева, и камин будет дуть теплым воздухом. И там у него имеется такой дисплей, на котором все эти режимы отображаются. Еще обратите внимание, внутри очага по бокам есть кирпичная кладка. Под видео будет ссылка на данный камин, а также на все камины из этой серии. Также под видео будет мой телефон. Зовут меня Антон. Звоните, пишите. Alo! Qo'shimcha 62 bering. Baraka aka, beni xotinimi Anton Semyonovich Pokni chaqirib bersangiz. Все мы с вами обсудим. Какой камин, какой размер. Размеры мы делаем любые. От метра до 2 метров 40 сантиметров. Можем сделать шкафы по бокам камина. В общем, все ваши фантазии воплотим в жизнь. А что, так можно было, что ли? Не забудьте поставить лайк по поводу нашего нового камина. И, конечно же, не забудьте подписаться на канал. Подписчикам делаем очень серьезные скидки. Да ладно, да ладно. Спасибо, что посмотрели. Ждем ваши звонки, ждем ваши заказы. Всего вам доброго. Спасибо.